Раз, два, три! Ебать. Ты снял? Да. Идите сюда. Давай, держимся. Снял, да? Да, да. Это AI. Это AI. Бля, вы ебаные отморозки, нахуй. Пацаны коренные, питерцы. Да, брат. Да, брат. Вы местные? Да. Ну да. Вот, все живут. Это пиздец. Все. На 3 минуты вышло. Да не, все нормально, просто мысли. Да, да, вы что здесь хотите? Это съемка. Ваше впечатление? Держите. А вы просто отдыхаете? Да все, уезжает просто. Бля, ебать. И это пиздец. Всё, так. Это не мечта.